букетик лилий. Просто загляденье. Вот умница. Отличное для платья украшение. Морское дно сюрпризами полно. Моллюски, крабы, рыб, армады. Среди сокровищ есть одно, которое добыть мне очень надо. Не бриллианты затонувших кораблей и не кораллов разноцветных гроздь. Всего одну жемчужин горсть для бального наряда. Среди моллюсков, что на дне лежат, не все внутри сокровища таят. Есть, как и всюду, пустоцветы. Конечно, их не надо брать. Из них не сделаешь ни бусы, ни браслеты. А чтоб жемчужины искать и собирать, есть у меня ручная черепашка. Несмотря на то, что ты такая с виду заморашка, на время можешь ее взять. Как дорога она мне, думаю, не стоит объяснять. Твоя задача ей управлять, от хищных рыб оборонять, беречь и сильно не гонять. Ой, погоди, забыла кое-что сказать. Она сейчас собралась отдыхать, бока погреть, на солнце полежать. Ее тебе придется разбудить, взять гладкий камень, пить и с жабкой его в море запустить. Переливаясь перламутром, украсят камушки наряд. И днем, и вечером, и утром, как сотни звезд они горят.